Сохранить традиции и нравы своего народа – сложнейшая задача современности. Молодежь поголовно увлечена зарубежными новинками и стремится жить на европейский манер. Как правило, их родители в силу своей занятости не уделяют должного внимания происходящему. Потому старшее поколение берет ситуацию в свои руки. Так в Ачинске был создан татарский клуб «Байрам». Мы хотим не забывать что-то передать молодым своим внукам, уже детям не передадим, они уже чистокровно пишутся русские, и они не хотят даже некоторые. Ой, ну какой я татарин, если два слова не знаю. А вот внуков прививаем уже, таскаем за собой, чтобы они видели, знали о наших традициях что-то, хотя, хотя могли сказать где-то. В таких клубах есть одна очень важная составляющая – национальный язык. Участники объединения стараются разговаривать только на нем. В данном случае это татарский. И, пожалуй, только умудренные опытом люди способны выстроить диалог. Хотя они с гордостью хвастаются своими внуками. Говорят, что каким бы ни было гиперактивным подрастающее поколение, с интересом слушает татарские песни и стихи. И многие, побывав на встречах и праздниках, начали признавать свою принадлежность к этому народу. Не стесняюсь нигде, с гордостью. Вот некоторые стесняются языка как-то вот. Если он там чин какой-то занимает должность, уже боится отстр... А я не с гордостью везде говорю, я татарка. Держатся такие объединения исключительно на наших старших, бабушках и дедушках. Забывая про свой возраст, они способны заразить позитивом всех окружающих. Надо быть активными, живыми, не ходить хотим, не ползать, а летать. Приходя сюда, люди продолжают учиться, делятся рецептами национальных блюд, шьют и украшают костюмы. Кстати, теперь в клубе концертные наряды просто необходимы. Женщины создали ансамбль и уже успели зарекомендовать себя как профессиональных исполнителей перед краевым зрителем. Большей популярностью пользуется песня про бабочку. Сибирь всегда была многонациональной, и все народы жили на одной большой территории в дружбе. Сегодня в наших силах сохранить все, что создали наши предки.